далее. He will tell us about mission Grand Canary. А после мы посмотрим слайд-шоу на эту тему. And then we will see a slideshow. Но так или иначе миссия состоялась. And fortunately this mission took place. Да, там была различная помощь от разных людей. We got different help from different people. Потому что это был проект на энтузиазме. Because this project was made on our enthusiasm. Но Макс и Эрика тоже поддержали, конечно, без них ничего бы не произошло. And of course Max and Erica supported it. Without them it wouldn't. Помогали также многие другие люди, переводчики и так далее. Вот мой партнер участвовал. Lot of other people helped, translators helped a lot, and my finance partner also helped me. Так или иначе, этот проект произошел. One way or another, this mission took place. Когда мы договаривались о том, чтобы сделать его, when we decided to help it, мы решили сделать и посмотреть, что будет. We just decided to do it and see what the results will have. Если это будет чем-то успешным, мы это продолжим. And if it will be successful, we will continue. С моей точки зрения, это было успешно. From my point of view, it was successful. Мы смогли произвести какой-то хороший эффект. We managed to produce a positive effect. По крайней мере, мы это очень хорошо, я могу сказать, от себя это почувствовали там. At least we felt it very good there. То есть пришло время применить технологию. So now it's time to apply the technology. И, возможно, каких-то других игр, не тем, которые мы играли раньше. Maybe in some other games, not in the games we're playing before. И мы можем создать эффект по улучшению многих. And we can make an effect on improving a lot of people. Помощи. Help a lot of people. Ну, и себе, помощи. And of course to help to ourselves. Сейчас у нас этого года проект возглавляет Макс Хауи. From this year, Max Howry is on top of this project. Он стал теперь общественным проектом, проектной группой. Now it's a group project. И теперь его ждет такое выживание настоящее, как любого проекта, который должен самофинансироваться, выживать. And now it has to survive. It will be financed by itself, and it should survive somehow, like any other project. И через месяц небольшим эта штуковина состоится опять. And in a month and a little bit, it will take place again. Так что я хочу пригласить Макса Хауи, который вам расскажет, что там будет конкретно. I would like to ask Max Hauri to tell about it a little bit more. Спасибо. Очень много записей. Мы сделали очень много правильного. And the increase
is the mood of all of us missionaries in Ukraine. И это очень сильно подняло наш общий дух. We really could feel that day for day. Мы могли это ощущать каждый день. Actually, every day was just a success. Просто каждый день мы испытывали огромный успех, получали много успеха. Maybe I have to say a little bit more about it. Может быть, стоит еще немножечко рассказать вам об этом. It goes back to the times when NOTS was developed and implemented in Europe. To the times when NOTS has been developed and implemented in Europe. История уходит в то время, когда это не было очень сильно развито и применялось в Европе. I guess it was 1980. Я думаю, что это где-то было в 1998 году. Commissioner came to Bernburg. Один из миссионеров приехал в организацию Берна. And was telling about NOTS. И рассказал нам о НОТС. And you can imagine, actually everyone was there to listen. What is he going to say to us? И практически все, кто мог, пришли, чтобы послушать о том, что он нам об этом может рассказать. And I don't remember everything that he said, but there were two aspects I really remember. Я не помню всего, что он нам рассказывал, но я точно помню два момента. One was, he said, there were success stories on NOTS that when someone went into session and addressed a friend or somebody close in his vicinity, he positively reacted to that auditing in Seoul. So when someone went into session and audited, когда кто-то идет в сессию и аудитирует, and he was auditing a friend or someone in his vicinity, он аудитировал кого-то из своих друзей, that person reacted positively, и у этого человека была очень позитивная реакция, even though there was no communication in the physical universe, даже в тот момент, когда не было позитивного общения в физическом мире. It happened on the seventh dynamic. Это случалось по седьмой динамике. And he also said, this is point number two. И он также сказал, и это пункт номер два. That maybe one day Hubbard will ask OTs to come together and audit a certain subject. Может быть, когда-нибудь Рон Хаббард попросит собраться всех OT и проаудитировать какой-то конкретный предмет. Especially in moments of danger or any problems would arise on Earth. Особенно в те моменты, когда есть какая-то опасность, которая угрожает планете Земля. And of course that impressed me heavily, those two facts. И эти два момента очень произвели на меня большое впечатление. And later, of course, I went to the OT levels and I experienced that myself, that I could audit something and it reacted positively. И потом, когда я уже сам запустился на уровне IT, я обнаружил, что я могу идти в сессию, аудитироваться и получать очень позитивный отклик. So, you don't have to have a direct contact with something, you know, here to affect it, but you can do that on the seventh dynamic in auditing. Вам не обязательно иметь прямой контакт с чем-то, вот, например, дотронуться до стола. Вы можете аудитировать что-то по седьмой динамике. It's just somehow magical, you would think. Это что-то из разряда такого волшебства, чуда. But I think every one of you believes more or less that telepathy to some degree is possible. Я думаю, что каждый из вас верит, что телепатия в той или иной степени невозможна. And working in solo, you are working on the seventh dynamic. Работая в соло-сессиях, вы работаете по седьмой динамике. And the seventh dynamic is above the other six dynamics we have. И седьмая динамика, она находится над шестью динамиками, которые мы имеем. So it's more powerful. То есть она более сильная. And exactly this technology we are applying on the Canary. И это именно та технология, которую мы применили на Канарских островах. Or we are applying it here in the last camp we just had in the group sessions. И то же самое мы делали в последнем лагере, в групповых сессиях. And I don't think there is any other
chance to help a ill planet on that. Я думаю, что это единственная возможность, которую мы можем использовать для помощи этой планете. I don't think that only because a lot of bad things happens that we should fight it. Я думаю, что то, что происходит очень много плохих вещей, это еще не повод для того, чтобы с ними сражаться. Like I said before, the article, or mentioned the article of greatness, what is greatness? Ирика упомянула, что в своей лекции, что такое могущество. And sometimes we are really asked for revenge to fight back. Иногда нам действительно хочется получить возможность отыграться. But the solution is really not to fight back. Но решение как раз таки не в том, чтобы получить возможность отыграться. To take it and make it right, or improve the condition of it, is much, much better. Просто посмотреть на это и сделать что-то с этим, улучшить это, и тогда это сработает намного-много раз лучше. Just take N-theta and turn it into theta. Просто берите N-theta и превращайте ее в theta. And everyone who's going in session is doing that. И каждый, кто идет в сессии, делает это. And someone on OT3 or above has much, much more power to do that than someone on other levels. И те, кто находится на уровне АТ-3 и выше, имеют гораздо больше возможности делать это, а те, кто находится ниже. And I ask everyone who is an OT3 or above to take responsibility for what you can do. И я бы хотела попросить каждого, кто находится сейчас на уровне АТ-3 и выше, брать ответственность и действительно делать это. And support this project. Поддержать этот проект. And if you are interested in it, you can go to Alla, she is coordinating. Если вы заинтересованы, вы также можете подойти к Алле, и она занимается координацией этого проекта. Alla is there. Alla, наша программа. Okay. Так лучше? Good. That's all from my side. Thank you very much. С моей стороны теперь все. Спасибо большое.